Это быстрый обзор для тех, кто, как и я, сделал ремонт, а потом вдруг захотел камин, который, естественно, не был предусмотрен дизайн-проектом. Пока искала, поняла, что ради камина надо пожертвовать плинтусом. К сожалению, без его демонтажа конструкция не встает к стене без зазора. Пришлось попрощаться с идеей, пока на просторах Валберес не наткнулась вот на такого красавчика цвета слоновой кости в стиле кантри. Это была любовь с первого взгляда. Посмотрите, производитель предусмотрел здесь специальный прямоугольный вырез под плинтус. Его высота 9 см, глубина 3 см. Мне подошел просто идеально. Камин у меня полгода, и я не могу остановиться. Кстати, здесь легко монтируется электрический камин. Для этого есть специальные шторки, но я использую как элемент декора. Это просто находка для тех, кто любит украшать свое жилье и часто менять его декор. Если не пропадет запал, то я его обязательно покажу еще и в новогоднем дизайне. Портал пришел тщательно упакованный в прочном фанерном коробе. Доставка легла на плечи мужа, груз оказался достаточно тяжелым. Что и понятно, основная конструкция – это МДФ. А вот сборка оказалась быстрой и элементарной. На все про все потратили не более 30 минут. Под видео оставлю артикул с описанием и размерами этого милого домашнего очага. Если мы с ним вам понравились, то ставьте лайк, а заодно и подписывайтесь. Будут и другие видео про уютные и красивые вещи для дома.